Доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Гремит, стучит, на пороге стоит. Кто дверь открывает, что на порог вступает? Давайте рассмотрим чашечку на самые скорые события вашей жизни, людей, встречи, ситуации, события, которые спешат в вашу жизнь. Как всегда, мои дорогие, спасибо вам за лайк, за подписку, за комментарий. За все большое спасибо. Давайте вот с этой сценой разберемся. Вы переживаете, все в тучах. Посмотрите, как на дне чашки вырисовалось. Переживаете за какого-то человека. С одной стороны вы, с другой стороны еще какой-то человек смотрит вот на кого-то постарше. Может быть, за старшего родственника переживаете или за начальника у этого человека также шапка большая вырисовалась. Либо авторитетный для вас человек, либо вот именно по работе какой-то высший человек. Но здесь вот период какой-то тучный, смутный, что ли. Переживаете за человека постарше. С одной стороны вы, с другой стороны какой-то еще человек. За человека старше переживают двое. Итого. Так. Вам в самом ближайшем времени удастся очень легко преодолеть какую-то задачу, некое малейшее препятствие. Вам психологически или морально, или эмоционально, вот с плавником пересевался человек, помогает кто-то, но роль этого человека церемониальная, вот из глади воды выглядывает. Действий я никаких не вижу, но вот психологически ты сможешь, у тебя все получится, если что, я тебя поддержу, человек очень поможет. Да и само препятствие маленькое, символическое. Так, у вас здесь эмоциональное общение, эмоциональность ярко выраженная в общении с каким-то человеком вот по этим птицам. Могли, события прошлого описываются в блюдечке, расплакаться при каком-то общении, или пустить слезу, или очень сентиментально, эмоционально себя почувствовать во время какого-то общения в прошлом. В прошлом также у вас период какого-то одиночества. Вот сели, могли в окно в такой позе смотреть, ручки поджали над коленями. У вас перед вами какие-то две встречи. Они могли в прошлом либо отмениться, вот вы здесь в одиночестве просто вырисовались. Позиция такая философская, размышленческая. Либо эти встречи предстоят, и вы на них обращали внимание, думали о некой встрече, о двух в данном случае. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. События самого ближайшего времени. Вот с этой позы вы за столом стоите, сидите, чашу в руках держите, у вас какой-то творческий процесс, руками созидания, или делаете что-то творческое вот за столом. На ваш процесс, а далее результат, любуются, смотрят два человека, но эти двое людей слегка в отдалении от вас находятся. Вы можете посылать, например, фотографии своего труда или какой-то, знаете, творческой работы людям на расстояние. А один человек вообще даже хлопает, кто-то вами будет восхищаться вот вашим результатом труда, то, что вы сделали вручную, или какой-то творческий процесс. Двое людей, вы с каким-то человеком. Здесь схема, что-то было испорченное в прошлом. Вот между вами с этим человеком мышка. Один человек вот отпрял вот линии отношений, и один человек вот уходит с этой дороги. Одного из людей что-то испорченное в этих отношениях вот либо отвратило, либо как-то человек отклоняется от общей дороги, от общих отношений. Второй человек либо сосредоточен сейчас на работе, либо вот как в танке находится. Не вижу ни лица, ни фигуры даже человека. Человек вот обороняется, защищается, не отвечает, какую-то стену выстроил вот в этом общении. Либо погружен вот в работу, в какие-то исследования свои, каждодневный труд и так далее. То есть человек занят здесь. Может быть, с этим и связано в прошлом вот какое-то испорченное ощущение по этой мышке между одним и вторым человеком, между вами и еще кем-то. Как ситуация сейчас будет развиваться? У вас какой-то успех приходит. Ситуация выравнивается, ситуация стабилизируется в отношениях. Так, смотрите, вы получаете новость, и вам приходится куда-то вот срываться, идти. Поза у вас здесь не совсем мотивированная. Может быть, вам звонят и говорят: помоги мне, а время позднее. То есть у вас здесь какое-то, знаете, нежелание максимальное пускаться в эту дорогу, или повод вам не по нраву приходится. Само внутреннее ощущение, что я должен, или я должна, или я обязана идти куда-то, но на самом деле не хочется, или повод не по нраву вам. Новость или сообщение может прийти в темное время суток. Вот мне первое, что привиделось, это что в ночное время суток или вечернее время суток нужно куда-то срываться и идти, разруливать что-то. А здесь стабильность максимальная вдвоем с каким-то человеком. Дело касается вот взаимоотношений ваших с каким-то человеком или отношений ваших с каким-то человеком, общение. Стабильность, четверка, стабильность, четверка, стабильность, четверка. Максимальная стабильность или стабилизация некой ситуации в отношениях ваших с каким-то человеком. Вот здесь затесался человек, который не хочет исполнять свои обязательства. Человек, отклоняющийся или игнорирующий свои обязанности.
Вам кто-то мог пообещать, например, что я буду делать то-то и то-то, или я верну, например, те же деньги, или я помогу. А здесь человек игнорирует, вот закрывает: нет, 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 не помню, ничего не обещал или не обещала. Или просто вот игнор какой-то, молчание со стороны человека. Вы здесь с пылу, с жару пускаетесь в начинание. Это либо новый путь, либо в первый раз куда-то едете по этой единичке, или какой-то новый опыт предпринимаете, но ваше здесь, несмотря на то, что снизу вверх события развиваются, вы как будто бы с горы катитесь, вот, или шагаете, вот шаг огромный ваш. Здесь больше на девушку похож. Силуэт девушки-женщины начнут что-то, и это что-то вот наполненное мотивацией, наполненное жизненной энергией, наполненное счастьем. Первый раз что будет делать? Или вот впускаются в какую-то неведомую бездну, и это будет вот первым опытом в жизни. Я такого еще ни разу не делала, но очень хочу. Такая здесь ситуация. Вам некая женщина будет говорить о работе. Цифра 3 будет звучать. Может быть, через 3 дня я должна выходить на работу, или через 3 месяца, например, что-то изменится в моей работе. Вот женщина и девушка, женщина здесь постарше скорее вас, будет говорить что-то о работе своей. Здесь вот по этому псу человек, ваш друг, но связанный с вами какими-то денежными отношениями. Может быть, вам друг дает долг. Вот здесь человек, дающий какое-то благо в мешочке. Или вы другу передаете какие-то деньги. Или у друга вашего, у подруги. Здесь более мужская, скорее, поза. Вот деньги в дороге, то есть деньги ждет, может быть, какой-то чек ждет, или транзакцию ждет друг. Или возвращает наоборот. Друг, вы, и какая-то ситуация денежного характера, когда должны принести деньги или дать деньги. Такой момент в будущем, самом ближайшем. Здесь союз людей очень крепкий. Вы, может быть, кооперируетесь с каким-то человеком, или вы в отношениях с неким человеком, между вами 5, крепкий союз. В будущем у вас 5, союз стабильный, с задатками развития, с задатками долгоиграющего какого-то союза, проекта. Здесь может быть очень выгодный союз, то есть мне с этим человеком быть выгодно, и этому человеку со мной быть выгодно. Вот бенефит, бонус, успех, который получают в отношениях или в каком-то взаимодействии, в какой-то кооперации или сотрудничестве неком оба человека. У вас радостная новость, вам в руки идет. Ловите птичку, наверху буква «Р». Радостная новость. Дело касается вот опять 2 людей. Вы можете в самом ближайшем будущем получить сообщение о приближающейся помолвке или о приближающейся свадьбе 2 людей. Но вам эта новость радостная, у вас здесь реакция радостная. Вы рады очень. Вам в будущем необходимо будет 2 каких-то препятствия или 2 задачи преодолеть с точки зрения информации. Вы можете задавать 2 вопроса людям, 2, которые посылают вам эту радостную новость. Или уточнять вот какую-то двойную информацию. Вам важно узнать или разведать некую информацию в 2 областях. Вот здесь 2 горы с этой 2. Здесь радостная новость по этой 2, опять же, может касаться рождения ребенка у некой пары. Все, что связано с материнством и так далее. Так. Смотрите, накопления вот здесь обсуждаются, или какие-то вопросы имущества между 2 людьми, и обсуждаются под секретом. Вот один человек закрывает рот, никому не говори, и 2 человек закрывает рот. Вот смотрите, это не просто имущество, здесь так блеснуло солнышко. Сейчас посмотрите. Вот здесь освещение из самого центра идет, из самой середины. Не просто накопление какое-то, знаете, даже либо клад, сокровище. Может быть, 2 обсуждают семейную реликвию или какую-то семейную ценность, или какое-то, знаете, золотое, вот что-то настолько сияющее, яркое, что может, например, каким-то золотом отражаться, блестеть и так далее. Какие-то государственные по этому флажку вопросы обсуждаются также. 2 будут обсуждать либо вот какие-то семейные реликвии, семейные ценности, семейные накопления, вплоть до сокровищ каких-то накопленных или найденных кладов между 2 людьми. Секрет такого порядка. Так, ваше творчество мы уже обсудили. Давайте посмотрим по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Так, вы разговариваете с каким-то человеком. Со стороны человека Луна. Человек, вот здесь какая-то информация передается. Человек общается с вами, но общение, цель этого общения корыстная. Человек, общаясь с вами, манипулировать вами может. Или человек, общаясь с вами, может хитрить. Здесь на женщину, на девушку больше похоже. Вот опять же, 2 прорисовалась. Человек может быть связан с вами по роду
кровными какими-то узами. Может быть, знаете, мама или бабушка или тетя, вот родственницы, разговаривая с вами, могут просить что-то, манипулируя. То есть я тебе это, а ты мне это. Какие-то, знаете, отношения скорее корыстным способом вырисовываются. Подача информации, вот скорее будет, знаете, такая не бесхитростная далеко, наоборот, очень хитрая, и вы это можете почувствовать. У вас внизу 2 периода. Комфортное состояние ваше, комфортное состояние ваше. А между ними либо день, либо какой-то период времени, когда необходимо это закончить, это закончить, это закончить. Вот одни крестики мне вырисовались. Зона комфорта, которая разделяется краткосрочным каким-то периодом или днем, например, где вам необходимо завершать несколько дел подряд. Какой-то, может быть, отчетный период, который разбавляет вашу комфортную жизнь или комфортную работу. Наверху вы что-то получаете здесь, либо вот по 5 луна. Вас могут наградить чем-то. Вот здесь символ славы, чести какой-то. Знаете, то, что вручается, но это скорее на уровне статуса вам понадобится. Не в материальной сфере, не в сфере какого-то физического дара, преподношения вам, а скорее вот в статусе. Вас награждают. Вы теперь с этого момента кто-то. Вот статус, слава, честь и так далее. В коммуникации, в общении вас могут поздравлять вот с каким-то достижением нового статуса в ближайшем будущем. Мои дорогие, вот такая чашечка на сегодня вырисовалась. Как всегда желаю, пусть весь негатив озвучен останется только в этой кофейной гуще. Пусть в вашей жизни в самое ближайшее время и всегда проиграется лишь позитив, лишь добро, лишь счастье, лишь свет, лишь здоровье и благополучие. Всем чудесного дня, мои дорогие. Всем пока-пока.